и на этом режиссер что-то строит. Найдите свои фишки, откачивайте их, пользуйтесь им. Правильно, когда мотивация родителей родителей, приходящих в бассейн, правильно, когда мотивация их это развитие ребенка. Правильно, когда их мотивация это контакт с водой и они А еще правильно, когда они ходят на вас. Когда они говорят, у нас такой классный педагог. Понятно, да? Это, это важно. Если вы будете классным педагогом, выражены, если вы классным инструктором, родители будут ходить на вас, не на вас. В этом нет ничего такого, никакого самолюбования. В этом есть потребность. У родителей есть потребность в том, чтобы у них был классный педагог. Понятно, да? Вот, например, вы хотите танцевать, и есть пять клубов. Вы пошли в один, второй, третий, и где-то у вас поп такой классный. Вот этот инструктор по танцам, педагог. Вы говорите, да блин, может он плохо танцует, но он такой живой, мне рядом с ним жить хочется. Ясно, да? Вы останетесь у такого педагога, точно. Поэтому любите себя, любите свои изюминки, действуйте их, становитесь яркими. Пускай родители видят смысл в том, чтобы идти именно к вам. Это не про конкуренцию, нет, это про радость это про яркость, про то, что вы сами зажигаете свет, сами наряжаете елку, она красивая. Да? И вам радостно. Это, это изюминка. Теперь автослав. Каждый педагог будет по-своему. Вы слышали методику, вы услышали технологию, я специально ничего не, не прописывал пункт первый вот так и только так. Второй вот это сам. Да? Каждый педагог имеет право на создание своего урока. будет защищаться завтра Роксолана, это будет ее авторский урок. Мы настаиваем на том, чтобы каждый из вас создавал свою технологию. Основывал ее на том, что у вас хорошо получается. Я уже сегодня буду говорить. Бесполезно делать правильно. Бессмысленно делать правильно. Надо делать не, про, не, не правильно, а то, что хорошо получается и приносит удовольствие, То, что эффективно и результативно, а не правильно. В конце концов, любые новшества, любые технологии новые приходят к нам. От тех людей, которые наплевать хотели на то, как надо делать, и делают что-то хорошо и с удовольствием. Это касается моды, отношений, искусства, политики, Чего хотите. Кого-то прет очень, и этим заражаются остальные люди. Кто-то получил результаты, другим хочется его получать. Поэтому, если вы владеете, например технологии э, обучения плавания через ныряльные э, начинается с этого. Если через э, то, что ребенок плавает у вас на плечах, а потом он цепляется, учите так. Если владеете технологией ну, обучения плавания с прыжка, спортика, учите так. Можете владеть всеми технологиями, не вопрос. Но старайтесь создать свой авторский путь, свой авторский метод. Подумайте о том, что у вас есть в жизни еще и какая-то миссия по отношению к другим людям. И у инструктора раннего плавания эта миссия только в том, что вы создаете какую-то технологию и обучаете эту технологию других людей. И это должна быть ваша технология, ваша. Если вы используете технологию Попова, э, Иванова и так далее, а зачем вам это нужно? Ну что-то Макдональдс, то ли, что ли, франчайзинг какой-то? Не нам это. Берите свою технологию, э, свои технологии, воспитывайте своих детей. Если вы просто родите, то Ваша технология для вашего ребенка. У вас есть миссия по отношению к вашему ребенку. И никто лучше вас не научит. Лена, лучше тебя никто его не научит. Я, Я, научу. Знаю. Я не научу. Я да. знаю. Вот. Поэтому у тебя миссия по отношению к твоему ребенку. Это будет твой авторский метод. И поэтому правильно, ты пришла на занятие, посмотрела, ну, это там что-то делает. И из этого ты что-то взяла, скомпилировала и создала свое. И это очень классно. Я что же такое? Я пошел я, изучать раннее плавание. Ну я посмотрел, потусовался, а вы взял иначе? Я, я сам Это авторский я метод. Сам. Теперь, личность педагога. Каждый педагог, каждый инструктор, он еще и педагог. Каждый. А педагог это значит, что он занимается образованием и воспитанием. Образование это когда я наблюдаю за тем, чтобы образовались навыки. И я поддерживаю образование навыков. Сегодня ты научился задерживать дыхание. Сегодня ты научился плавать за игрушкой. Сегодня ты научился нырять. Да? Итак, я еще и педагог, и я поддерживаю образование. И я поддерживаю воспитание. А воспитание у нас -то других свое Воспитание это наполнение счастья. Это напитывание счастья, Вот что такого воспитания. И, конечно, для этого мы используем и похвалу, и дрессуру, дрессировку. То есть как только ребенок куда-то сдвинулся, мы говорим, ух ты, вот это да, как у тебя классно получилось сегодня. Да. И э, мы э, смотрим за тем, чтобы была хорошая атмосфера на но... уроке. И, конечно, мы смотрим за тем, что любое поведение имеет смысл. Заплату ребенок, уделили этому внимание. Поэтому вам надо, как инструкторам, изучить основы педагогики, основы образования нашего, раннего развития основы влияния, основы эволюции, основы воспитания. Тогда вы будете полноценным инструктором. То есть инструктор не может быть отдельно от педагога. Посмотрите, как в Матюбе происходит. У нас практически все инструкторы педагоги раннего развития. Понятно, да? Все инструкторы раннего плавания практически являются педагогами раннего развития, закончили эту скорость. Вот. Если вы родители, просто уделили ну, уделите внимание тому, что такое образование, как поддержка усложнения навыков, и воспитание, как наполнение ребенка счастья. Что такое влияние на ребенка? И влияние это не задалбывание, не задавливание а поддержка перспективы, прорисовка перспективы. Вот что такое влияние что такое мотивация вместо манипуляции что м -м. такое сотрудничество м -м. с ребенком вместо конкуренции м -м. конкуренция м -м. М -м. с ребенком м -м. заключается в том, я что я говорит, м -м. ты неправильно делаешь, это я с ним конкурирую. я говорю, я знаю так, а да, ты не знаешь да? не ходи туда, это я с ним конкурирую. это я говорю, у меня есть какой-то дурацкий опыт и я умнее тебя, а у тебя опыта нету я конкурирую с ребенком, вместо этого я могу сотрудничать. Интересно, куда ты идешь? Что ты будешь делать? Вот это будет сотрудничество. Ребенок берет, например, чашку и долбит ее в стол. Да? ну, конечно, он может жалко и чашку стола, и он говорит, стоп. Но, например, это железная чашка, вы походите, и это камень. И, в общем, ничего страшного не произойдет. Тогда вы можете а можете сесть рядом с ним и сказать, слушай, интересно, а вот сколько раз ты еще будешь? Делать? А что тебя, а что ты изучаешь сейчас? И ребенок тогда начнет думать, что он делает. Вот. Поэтому жизнь работает. Риски. Риски. Какие а есть риски у себя радиопалые? Ребенок запленулся, мама начала нервничать. Ребенок запливнулся, мама начала нервничать. Риски это родители. Ребенок клевал воды. Вы говорите о том, что рыбы тоже пьют воду, а дети в утробе выпивают за день 2 литра воды первый день и после половины занятия ребенок сухой, папа сухой и он меня подплывает и спрашивает а что если мы будем чихать после плавания? Мы... интересно я сказала окуните его полностью он я еще сказала вы 20 минут в бассейне а вы еще сухие и он так похляпал на него а ты попал дальше я, ну, я похвалила его за то что он, что он нашел игрушку а он с этим кругом плавал, ну как, ходил по кругу бассейна, а мама стояла с полотенцем и кричала, ну Но папа настоял, на... я папе сказала, вы первый раз, он залез, через три минуты вылез. Я сказала, сейчас вы сделали так, как вам сказал ребенок. Он заплакал, вы вылезли. Я говорю, вы всегда будете так делать? Или вы пришли на занятия? Он говорит, сейчас я залез. Отлично. Потом был счастлив. Ну, наверное, я... Просто завтра почувствую. Я говорю, слушайте, как, замечательно вы плаваете с ребенком. Тут ребенок стал ржать, хохотать, отец обрадовался. У нас так получилось, классно, в первый раз. Я говорю, как вы гениальный родитель, вы так, так потрясающий. Это при том, что он да, ничего не делал на занятии, но... Ну и не надо. Да. Вот, Иночка, у тебя странная такая реакция, типа, тебе он что-то должен. Он тебе ничего не должен. Ты возмущаешься, а что-то он вылез сразу. Вылез. Но, но, ты, ты понимаешь? <решEN> а <решEN> что будет, если он вылезет? Значит, он вылезет. А, а что, что будет, тебя... если мой ребенок будет чихать? Значит, ваш ребенок будет чихать. На маму, которая на бортике. Поэтому он, он будет по, проситься к маме. Говорит, тогда он может поплатить и отвлекаться. Говорю, у вас есть группа, вот, говорю, обращайте внимание на других деток. Говорю, когда, когда он когда он вылез, я просто подошла и, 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 и спросила. Говорит, От, отличная ситуация. И смотрите, что вы можете делать. Конечно, если у вас мало детей, вы должны... Вы, наверное, как-то этому делите внимание. Если у вас детей достаточно, да попуститесь вы. В конце концов, дайте людям получить свой опыт. Ну хорошо, там он будет смотреть на маму, он начнет плакать. И вы, конечно, подойдете к нему и скажете, как вы спросите, как вы думаете, почему так случилось? И пускай проанализировать проанализирует и поймет сам. Ну, мы можем э, относиться к людям вообще как к разумным существам. Мы можем верить в то, что у каждого человека есть свой собственный разум и свое интеллектуальное право постигать свои технологии, свои стратегии жизни. Да, мы ну, можем вот так делать. Бывают, конечно, родители, которым на это наплевать, и которые вообще об этом не думают. Им действительно тогда можно прямо сказать. Вот. Ну, лучше изначально, изначально думать, что люди думают.

Ну, ну вот, некоторые дети звонят на телефон а и мы <сфер> придем посмотрим. Я говорю, у нас нет, мы придем посмотрим, у нас есть занятия. Вы приходите на занятия. Я говорю, представьте себе, вы придете в спортзал и будете сидеть сбоку, смотреть, как кто-то писает. А это, это разрешают. А я я Многие я разрешают. Иночка, есть большая разница между спортивной секцией и занятием районами. Я бы сказал, что они могут сколько угодно на берегу, пока у ребенка не возникнет желания козевого. И родители... Но они, ну, они, же так очень знают, есть ли ребенок или нет. Они как бы сразу закладывают, что... Что родители вот. Насиловать здесь я бы не стал. Значит, риск, риск есть в том, что мы заставим родителя что-то сделать против его воли. Риск есть в том, что мы не подготовим родителя к тому, чтобы он получал удовольствие от воды и передавал удовольствие. Риск есть в том, что родитель впадет в эйфорическое состояние и захочет ребенка слишком много ребенок перетрудится. Вот. Есть такие эйфорические родители, а есть родители-перфекционисты, которые хотят, чтобы у них было лучше всех. Вот ребенку, моему, уже аж три месяца, а он еще не ныряет под бодой. Это безобразие. Сейчас он будет делать лучше всех. Таких сдерживать, как я. У меня мамочка. Рассказывает мышки два, Когда он... Когда она И когда она подходит к спрашивает. Есть а риск в том, что вы по отношению к родителям. То есть мы будем рассказывать, как должно, будем советовать, будем настаивать на том, чтобы они что-то там выполняли особенно. Не надо этого делать. У многих родителей, которые приходят в бассейн, достаточно своего какого-то технологичного ума. И творчество. В бассейн не придут люди с базара, извините, придут люди думающие и грамотные. Поэтому вполне можно допускать инициативу этих людей. И я бы сказал, что это будет ваша третья. Поэтому вот. а я бы разговаривал с родителями в форме коучинга, в форме вопросов. А как вы думаете, как вы хотели? а что бы могло вам помочь? Что вы считаете полезным? Какие вы видите изменения? Как вы хотите повысить эффективность? Да? Ну, вот. вопрос, И это было бы правильная технология, это было бы снижение риска. А, конечно, риск в том, что Родители, мне понравится у вас на занятиях, родители уйдут и тем самым лишат детей возможности развиваться. Поэтому лучше всего, если вы будете заботиться о том, чтобы родителям было понятно, что там происходит. <свес> да, да. Все, все, все. Все, все. Было бы очень классно, если бы родители общались с вами, вы бы общались с ними и вместе продумывали какие-то перспективы развития. Да. Да. все, у нас осталось с вами... Есть еще риск, дети какают, и в теплой воде намного больше, чем в холодной. И памперсы протекают.

Могла троить размеряли и, и, и вылавливали и все. Да. Хорошо. Предупредить. <мирил> как предупредить? Предусмотреть. Как Кстати, para... <мир в памперс>. ну, как, и... Часто просить мам проверять. Вот. То есть, когда мы занимаемся в Софии, и когда в Софии мы, например, в джакузи, я часто говорю, мамочки заглянули в памперсы и заглядываю Яну в памперсы. Ну, то есть я делаю это, и э, остальные делают это тоже. Все в порядке, отлично продолжаем. Поднимем голосом, поднимем структуру урока, проверку содержимого. Так. Еще какой есть? Ну, есть вот это Мы будем об этом говорить еще, нет? Ну что, я заметила, у меня была мама, которая Плавать не умела, но э, хотела заниматься, хотела постоянно. И когда я взяла ее ребенка после нескольких занятий, он был весь напряжен, потому что она с ним занималась с напряженными руками. Он был напряжен, как, как я не знаю, ну, вот, не потрусить невозможно было. Он был просто железный. Я бы, смотри, если есть такая мама, я бы, вообще, знаете, в чем еще, наверное, есть? В том, что я не, не обращаю внимания на тех людей, которые пришли.